안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Сеул. 저는 아나운서 원기범입니다. Конечно же, MC всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨 반가워요. И я, Олли, очень приятно. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Еще раз напоминаем, что Корос FM — это наша новая передача, которая создана для тех, кто изучает корейский язык или интересуется корейской культурой. С помощью самых популярных кей-поп песен, а также последних новостей мы помогаем вам познакомиться с этой страной поближе. 저희 프로그램을 사랑해 주시는 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비했습니다. Как всегда, для всех, кто нас слушает, мы приготовили различные призы. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно слушайте нашу передачу до конца. Прослушав все новостные статьи, оставляйте свои мнения, свои комментарии о прослушанном на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе или в Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 그리고 저희 코러스 FM의 VK나 페이스북에도 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 부탁드립니다. Обязательно заходите на наши странички ВКонтакте, в Фейсбуке, ставьте лайки, отправляйте друзьям и, конечно же, оставляйте комментарии. 또 하나, 유튜브에 구독 신청도 꼭 해주세요. Обязательно подписывайтесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보는 시간입니다. Пришло время послушать новые кей-поп песни. 그동안 26곡의 가장 최신 많은 사랑을 받고 있는 K-팝들을 소개해드렸죠. За время своей нашей передачи мы прослушали уже 26 самых последних, самых свежих, самых вкусных новинок в кей-поп музыке. 최근 것만 몇 개 소개해드리면 트와이스의 시그널 했고요. Среди последних, наших песен были Twice, Signal. 세븐틴의 Don't Wanna Cry. Очень популярная сейчас песня группы Seventeen, Don't Wanna Cry. New East의 Hello. И вернувшаяся из 2013 года песня группы New East, Hello. 그리고 바로 지난 시간에는 마마무의 Yes I Am이었어요. В нашей прошлой передаче слушали песню группы Mamamoo, Yes I Am. Yes I Am 이 곡 한국어로는 나로 말할 것 같으면 이었죠? Да, по-корейски она называется вот так, как Ибум сказал. 네, 지난 시간에 배워봤던 K-팝 어떤 것인지 궁금하신 분들은 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송을 들으시면 됩니다. Все, кому интересно, какие песни мы слушали в предыдущих выпусках, могут найти наши все прошлые передачи на наших страничках в Фейсбуке, ВКонтакте и, конечно же, на YouTube. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. 싶고 뜨거운 여름밤에 바람은 불고 너무 쉽게 사랑 빠져버릴 19 우린 제발 어울리고 또 먹자 좋아 첫눈에 반해버린 네가 자꾸만 생각나 내 방식대로 갈래 문을 열어 너의 세상을
짜릿해 멋있어 태양보다 빨간 네 사랑의 색깔 내가 까줄래 내 멋대로 할래 날 봐 넌 뭘 생각하는데 오늘 뭘 할 수 있을까 내 맘대로 상상해 빨간 맛 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아든 strawberry 그 맛 그렇게 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 복숭아 주스 red sour 믹스 무 내게 주고픈 칵테일을 brew 그 속이 쨍 고감에 상상 그 이상 기분 up and back But you wanna dance like this 붙여보자 좋아해요 솔직히 긴장이 담이 뚝뚝 귀엽지 사랑에 빠져 그냥 우리 rap 말 안 해도 알아주면 안 돼 내 맘은 더 커져가는데 다 흘려버린 아이스크림 같이 이러다 녹을지 몰라 그러니 말해 그러니 말해 너의 색깔로 날 불들여줘 더 진하게 강렬하게 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아든 strawberry 그 맛 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 내가 제일 좋아하는 건 여름에 너 오늘 배워볼 K-팝은 Red Velvet의 Red Flavor, 빨간 맛이라는 제목의 노래입니다. Сегодня с нами песня группы Red Velvet, которая называется Red Flavor или красный вкус, 빨간 맛. 노래 제목이 재밌죠? Очень интересное название. 빨간 맛. красный 색깔에도 вкус. 맛이 있는지 한번 볼까요? Интересно, да? Что же это такое? Что же за вкус, который красный? 네, 이 노래 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте почитаем текст этой песни. 빨간 맛 궁금해 하니 Интересно тебе, что это за красный вкус? 깨물면 점점 녹아든 스트로베리 그 맛. Это сладкий вкус, сладкий клубничный вкус, когда ты раскусишь. 코너 캔디샵 찾아봐 베이비. Во всех кондитерских магазинах. 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛. Мой любимый вкус, этот вкус лета. 야자나무 그늘 아래 졸고 싶고 Я хочу уснуть в тени деревьев. 뜨거운 여름밤에 바람은 불고 Этот горячий летний воздух. 너무 쉽게 사랑 빠져버릴 19. Мне всего 19, самый возраст для любви. 우린 제법 어울리고 또 멋져. Мы так хорошо смотримся вместе с тобой. 좋아. 첫눈에 반해버린 내가 자꾸만 생각나. Мне нравится это. Это любовь с первого взгляда, когда я думаю только о тебе все время. 내 방식대로 갈래. Все будет по-моему. 7개의 무지갯빛 문을 열어. Открой эту радужную дверь. 너의 세상은 짜릿해. 멋있어. Твой мир наполнится электричеством. Это же так круто. 태양보다 빨간 내 사랑의 색깔. Цвет твоей любви ярче солнца. 내가 가질래. Все будет по-моему. Все будет, как я хочу. 내 멋대로 할래. Как я захочу, так все будет. 날 봐. 넌 뭘 생각하는데? Посмотри же на меня. О чем ты думаешь? 오늘 뭘 할 수 있을까? Что же мне сделать сегодня? 내 맘대로 상상해. Я мечтаю так, как я хочу. 복숭아 주스, sweet and sour mix, mood. Персиковый сок, кисло-сладкий микс. Так под настроение. 이건 칵테일이었나 봐요. 네. 내게 주고픈 칵테일을 Это тот коктейль, который я хочу сделать тебе. 귓속이 쨍, 코가 맹. Такой ярко-красный, от него немеет нос и краснеют уши. 상상 그 이상 기분. Это лучше, чем ты можешь себе представить. 외쳐보자. 좋아해요, 솔직히. Давай прямо скажем о своих чувствах. 긴장해, 땀이 뚝뚝. Нервничаешь? Потеешь? 귀엽지? Это так мило. 사랑에 빠져 그을려. Когда мы влюбляемся, мы все краснеем. 우린 red. Мы такие красные. 말 안 해도 알아주면 안 돼. Не догадывайся, пока я не расскажу тебе. 내 마음은 더 커져 가는데. Мои чувства к тебе все сильнее.
다 흘려버린 아이스크림 같이 как мороженое тающее. 이러다 녹을지 몰라. И я, кажется, просто растаю. 그러니 말해. Скажи мне, скажи. 그래, 말해. Скажи же. 너의 색깔로 날 물들여줘. Покажи мне свой цвет. Раскрась меня в него. 더 진하게, Ярче, ярче. 강렬하게. Еще ярче. 내가 제일 좋아하는 건 여름의 너. Этим летом мой фаворит — это ты. 네, 레드 벨벳의 레드 플레이버 빨간 네. 맛이었습니다. 네. 몇 살짜리들 이야기인 줄 알아요? 아니요. 여기 나오잖아요. 19살? 19살 이야기입니다. 네. Рассказ 19-летних. Поэтому, 네. как вы видите, все. такое 가사 뭐 지금 잘 설명을 해줬을 텐데 네. 이게 빨간은 색깔인데 네. 맛은 혀로 보는 거잖아요. 그쵸. 네, 이거를 두 감각을 동시에 이용한 거죠. Здесь, получается, смешивается два чувства. Вкусовой, соответственно, и вот наглядно, да, то, что мы видим и можем на вкус прочувствовать. 네. Здесь как бы вот это смешание идет. 이 가사 중에 스트로베리 나오는데 딸기라고 해요. 우리는. Клубничка, естественно, у нас. 예. 러시아에도 딸기 좋아하죠? 그쵸. 네, 딸기. 스트로베리라고 여긴 썼습니다만 보통은 영어보다는 딸기라고 많이 씁니다. Обычно, конечно, в Корее вместо стробери, да, клубничка говорят 딸기. 올리 씨는 레드벨벳 좋아해요? 좋아요. 레드벨벳 인기 아주 많죠. 아주 많아요. 네. 네. 레드벨벳은 대한민국의 5인조 걸그룹입니다. Как мы с вами знаем, группа Red Velvet состоит из 5 участниц. 팀명은 강렬하고 매혹적인 컬러 레드와 여성스럽고 부드러운 느낌의 벨벳에서 연상되는 감각적인 이미지처럼 색깔 있고 세련된 음악과 퍼포먼스로 선보이겠다는 포부를 담고 있습니다. Название группы Red Velvet, да, передает такое двойное значение, да. Red — красный цвет, такой сильный, такой насыщенный, да. При этом Velvet — это бархат, такой мягкий и женственный. И вот это все смешивается и в музыке, и в их внешнем виде, и в их стиле. Это вот такое вот многозначительное название. 레드벨벳의 팬들은 다 알고 계실 텐데 네. 멤버들은 웬디, 아이린, 슬기, 조이, 예리예요. Прекрасно вы прослушали сейчас имена всех участниц группы Red Velvet. 2014년에 데뷔했고요. Дебютировали они в 2014 году. 오늘 배워보는 Red Flavor라는 곡은 지난 7월 9일에 발매된 미니 앨범 The Red Summer에 수록된 최신 K-팝입니다. Песня, которую мы с вами сейчас слушали, вышла на новом альбоме группы Red Velvet, который был представлен только вот совсем недавно, 9 июля. Называется он Red Summer. 가사에 나왔던 단어들 좀 살펴볼까요? Какие же интересные слова есть в этой лирике? 빨간, Красный, конечно же. 깨물다, Кусать, откусывать. 여름, Лето. 그늘, Тень. 맛, Вкус. 어울리다, Подходить, сочетаться с чем-то. 첫눈에 반하다. Влюбляться с первого взгляда. Чоннун, с первого взгляда. 예, 첫눈은 두 가지 의미로 쓰일 수 있는데 Два разных значения, не забудьте, есть у этой фразы чоннун. 겨울이 되고 나서 첫 번째 내리는 눈, 스노우. Либо это первый снег, который зимой, да, появляется. 여기서는 보는 눈, 아이를 뜻하죠. Либо 첫눈, первый взгляд, то есть имеется в виду не снег, а глаза. 방식, Способ. 7, 7. 무지개, Радуга. 색깔, Цвет. 상상. Воображение. 오늘 배워본 K-팝 레드벨벳의 Red Flavor, 빨간 맛이었습니다. Мы сегодня слушали с вами песню группы Red Velvet, которая называется Red Flavor. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, и мы говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Настало время послушать новости. Какие же новости произошли на этой неделе в Корее и России? 제주항공이 저비용 항공사 최초로 러시아 정기 노선 취항을 추진합니다. Корейский лоукостер авиакомпания Jeju Air планирует открытие нового маршрута в Россию. 국토교통부는 지난달 23일 제주항공이 신청한 인천 러시아 블라디보스토크 국제정기편 노선 취항을 허가했습니다.
23 июня авиакомпанией Jeju был сделан запрос на новый авиамаршрут по направлению Инчон-Владивосток, и он был подтвержден корейской стороной. 이에 따라 제주항공은 러시아에 대한 본격적인 시장 조사를 실시하고 러시아 정부로부터 노선 신청과 승인을 받는 작업에 돌입하게 됩니다. Авиакомпания провела масштабное исследование российского авиарынка и сделала по результатам запрос к российскому правительству на открытие нового маршрута. 블라디보스토크는 항공 자유화 지역으로 러시아 정부의 승인만 있으면 자유롭게 취항이 가능합니다. Осталось только дождаться подписания договора российской стороной, и маршрут может быть запущен. 한국을 방문하는 러시아 관광객은 증가 추세를 보이고 있습니다. На фоне этого ожидается, конечно, увеличение потока российских туристов. 지난해 방한한 러시아 관광객은 23만 3천여 명으로 전년 대비 24.4%나 증가했습니다. С прошлого года Корею посетили более 230 тысяч российских туристов, отметив тем самым рост потока на примерно 24%, 24,5%. 최근에 무안과 청주 공항 등이 러시아 노선을 하나둘씩 개항하면서 관광객 증가는 계속 이어질 것으로 예상됩니다. Сейчас уже действует несколько новых маршрутов в России от других авиакомпаний, и в будущем ожидается только рост потока туристов. 이번에도 참 좋은 소식이네요. 네. 그죠? 제주항공 타봤어요? 아직 안 타봤어요. 타봤는데 타볼 거예요. 타볼 거예요. 좋아요. 네. 제주항공은 이제 제주하고 네. 인천, 인천. 서울을 네. 이제 주로 취항을 하지만 네. 동남아에도 가고요. 네. 그다음에 홍콩도 간다고 들었어요. 예. 네. 홍콩도 가고 그다음에 중국, 일본 이런 노선들이 있는데 이번에 러시아도 러시아. 취항을 준비하고 있다고 하네요. Компания Jeju Air это такой небольшой лоукостер корейский, который курсировал между, соответственно, островом Чеджу и основной материком Кореи, но теперь он уже распространяется вот и на Гонконг, и в Японию, и вот надеемся, скорее в скором времени появится еще маршрут в Россию. 네. 그리고 제주하면 감귤 생각나잖아요. 네. 귤. 그래서 제주항공은 이미지 색깔이 거의 다 오렌지 색깔이에요. 예쁜 네. 색깔이죠. Естественно, символично, что цвета авиалинии, они такие вот оранжевые, яркие, насыщенные, потому что символом острова Чеджу, как все знают, являются мандарины. 송중기 씨가 모델인 걸로 알고 있는데 바뀌었네요. 바뀌었나요? 예. 얼마 전에 바뀌었다고 들었어요. 알겠어요. 네. 자, 시사 상식 중에 나온 단어들 좀 살펴볼게요. Давайте посмотрим, какие есть интересные слова в этой статье. 저비용. Бюджетный, соответственно, да, за маленькую стоимость. 반대말은 고비용이죠. 고비용, соответственно, большая стоимость, дорогой. 항공사. Авиакомпания. 신청. Заявка. 노선. Маршрут. 취항. Направление. 정부. Правительство. 자유. Свобода. 증가. Рост. 관광객. Туристы. 방문. Визит. 개항. Открытие маршрута непосредственно авиа, да? 네. 블라디보스톡이 항공 자유화 지역이라는 거 몰랐어요. 몰랐어요. 그러게요. Есть такое, как это называется, понятие свободное авиапространство, да, свободное воздушное пространство. И Владивосток как раз входит вот в эту вот зону свободного пространства. Я тоже не знала этого раньше. 한국과 러시아의 여러 도시를 잇는 항공 노선이 더 다양해져서 관광 교류가 더욱더 활발해지기를 기대합니다. Мы, конечно же, с нетерпением ждем открытия этого маршрута и маршрутов и в другие города России, да, для того, чтобы Россия и Корея, конечно же, стали ближе. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, мы говорим о Корее и России. CIS 청취자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время финальной части нашей передачи, в которой мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한
시사상식도 함께 키워나가시기 바랍니다. Это часть нашей передачи, в которой мы не только пытаемся улучшить свои слушательные навыки, но и также оставаться в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове, касательно отношений между двумя Кореями, чтобы вас, конечно же, держать в курсе. 첫 소식입니다. Первая новость. 지난 7월 8일과 9일 독일 함부르크에서 G20 정상회의가 개최됐습니다. 8 и 9 июля этого года в Германии состоялся саммит G20, саммит, который называется еще саммит Большой Двадцатки. 회의에 참석한 각국 정상들은 문재인 대한민국 대통령과의 회담 시에 북핵 문제에 대해 우려를 표명하면서도 한반도 평화체제 구축을 위한 한국의 노력에 지지 의사를 밝혔습니다. В саммите принял участие, конечно же, и президент Кореи Мун Чжэ Ин, который в очередной раз говорил о ядерной проблеме Северной Кореи и также о необходимости установления мира на Корейском полуострове и о своих мероприятиях по установлению этого мира. 블라디미르 푸틴 러시아 대통령은 북핵 불용 입장을 표명하면서 북한을 협상 테이블로 복귀시키기 위한 한국 정부의 노력을 지지한다고 언급했습니다. Владимир Путин среди многих выразил поддержку президенту Муну в его стремлении вести конструктивный диалог с проблемной Северной Кореей. 시진핑 중국 주석은 남북 대화 복원과 남북 간 긴장 완화를 통해 한반도의 평화를 정착시키고자 하는 한국의 주도적 노력을 지지하고 적극 협력하겠다고 밝혔습니다. Президент Китая также поддержал президента Муна и отметил, что Южная Корея должна иметь ведущую роль, главную роль в процессе установления мира на Корейском полуострове. 구테우스 유엔 사무총장도 유엔은 북한의 비핵화에 대해 확고한 입장을 갖고 있다며 어떠한 경우에도 전쟁은 피해야 한다는 한국의 입장을 지지한다고 언급했습니다. Представители ООН также высказали свое мнение о политике отказа от ядерного оружия и обещали всячески поддерживать позицию южнокорейского президента. 한편 문재인 대통령은 7월 6일 독일 퀘르버 재단 초청 연설에서 북핵 문제 해법과 남북관계 발전, 한반도 평화와 관련한 베를린 구상을 발표했습니다. Между тем, президент Мун представил в Германии так называемую Берлинскую декларацию, в которой выражена концепция нового правительства Мун относительно поддержания мира на Корейском полуострове и налаживания межкорейских отношений. 북한의 연이은 도발에 돌아올 수 없는 다리를 건너지 말라는 경고로 연설을 시작해 북한이 도발을 계속한다면 강도 높은 제재와 압박을 가할 것이며 대화의 길로 돌아온다면 적극 돕겠다고 말했습니다. Идти на поводу провокации – это как переходить реку по мосту, по которому потом не вернуться. Так начал свою речь президент Мун. Он также отметил, что ответом на любые провокации со стороны Северной Кореи будет усиление экономических санкций. А если же Северная Корея согласится на конструктивный диалог, южане обещают северянам помощь. 또한 한반도 긴장 완화는 가장 시급한 문제로 여건이 갖춰진다면 김정은을 만날 용의도 있다고 밝혔습니다. Также Мун отметил необходимость личной встречи с Ким Чен Ыном для решения северокорейской проблемы. 이와 함께 이산가족 상봉 재개, 평창올림픽에 북한 대표단 참가, 군사 분계선에서의 적대행위 중단 등 한반도 평화 구현을 위한 구체적인 실천 방안도 제안했습니다. Кроме этого, среди главных пунктов Берлинской декларации были названы встречи разделенных семей, участие северокорейской сборной в Олимпийских играх, прекращение враждебных действий в районе демилитаризованной зоны, а также возобновление межкорейских переговоров. 다음 소식입니다. Следующие новости. 북한이 지난 7월 4일 ICBM급 사거리를 갖춘 화성 14형 미사일을 시험 발사하는 도발을 자행했습니다. 4 июля этого года КНДР сообщила об успешном испытании межконтинентальной баллистической ракеты «Хвасон-14». 지난 6월 8일 북한이 지대함, 즉 지상에서 발사해서 해상에 운항 중인 함정을 표적으로 발사하는 미사일을 여러 발 발사한 이후 한 달여 만으로
올해 들어 벌써 12번째 미사일 도발입니다. Начиная с 8 июня этого года, в течение целого месяца Северная Корея продолжала испытания этой ракеты. И в общей сложности за этот год, за начало этого года, было произведено уже 12 запусков разных ракет. 이에 대해 국제사회는 깊은 우려를 표명했는데요. Мировое сообщество сразу же ответило на эту провокацию. 다음 날인 7월 5일 북한에 대한 추가 제재를 논의하기 위해 유엔 안전보장이사회 긴급회의가 개최됐습니다. На следующий же день был созван Совет безопасности ООН, на котором был выдвинут новый пакет экономических санкций против Северной Кореи. 이 자리에서 미국 등 각국 대표들은 북한의 지속적인 도발을 강하게 규탄했습니다. Мировые державы выразили озабоченность усиливающимися провокациями со стороны Северной Кореи и всячески осудили их действия. 그러나 러시아의 반대로 대북 규탄 성명 채택은 무산된 것으로 알려졌습니다. Только Россия выразила позицию несколько противоположную. 한편 러시아는 북한이 발사한 미사일은 ICBM이 아닌 중거리 탄도미사일이라며 성명 초안 내용의 이의를 제기한 것일 뿐 반대한 것은 아니라고 해명했습니다. Российская сторона зафиксировала пуск баллистической ракеты в КНДР, но не квалифицировала его как угрозу. 한반도 전문가들은 북한의 지속적인 도발을 막기 위해서는 러시아의 역할이 매우 중요하다고 평가하고 있습니다. В свою очередь, эксперты по северокорейскому вопросу не устают повторять, что роль российской стороны в решении северокорейской проблемы как никогда велика. 유엔 안보리의 대북 규탄 성명 채택이 무산되자 7월 6일 한미일 정상은 북한의 미사일 도발을 비판하는 공동 성명을 채택하기도 했습니다. По данному вопросу также состоялась трехсторонняя встреча лидеров Кореи, Америки и Японии. 마지막 소식입니다. Последние новости. 미 뉴욕타임스가 7월 11일 현지 르포 기사를 통해 러시아 극동 지역에서 일하는 북한 노동자들의 실상에 대해 보도했습니다. 11 июля этого года в газете New York Times появилась статья о настоящем положении дел с наемными рабочими из Северной Кореи, которые находятся на территории России. 신문은 러시아에 파견된 북한 노동자들은 월급의 대부분을 북한 당국에 상납하는 노예와 같은 상황에 처해 있으며 탈북을 우려한 북한 당국의 감시 속에 집단 생활을 하면서 현지 러시아인이나 외국인과의 접촉도 일절 금지돼 있다고 합니다. В статье говорится о том, что прежде всего вся зарплата наемных рабочих из Северной Кореи отправляется прямиком в Северную Корею. Во избежание побегов рабочие живут в группах под строгим контролем и под запретом находятся любые контакты с местными или другими рабочими. 이처럼 임금 착취와 장시간의 중노동, 이동과 통신의 자유 박탈, 열악한 근로 거주 조건 속에서 해외 북한 노동자들이 벌어들인 돈이 김정은의 호화사치 자금과 핵 미사일 개발 비용으로 쓰이고 있다는 주장이 지속 제기되면서 해외 북한 노동자 인권 문제와 맞물려 국제사회 내 비판이 일고 있습니다. Таким образом, работникам из Северной Кореи запрещены любые контакты с внешним миром, их перемещение строго контролируется, у них нет доступа к телефонной или любой другой связи, а заработанные средства забирает северокорейское правительство для инвестиций в свою ядерную программу, что в очередной раз ведет за собой критику со стороны международного сообщества. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주십시오. Как всегда, оставляйте свои комментарии, свои мысли о прослушанном на наших страничках в YouTube и Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Среди авторов лучших комментариев мы, как обычно, выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами был Корос FM из Сеула. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-POP과 시사상식,
한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Мы здесь, как всегда, помогаем вам изучать корейский язык и знакомиться с корейской культурой посредством прослушивания кей-поп песен, а также новостей из Кореи. K-팝이나 한반도 뉴스 등 방송 내용에 대한 소감이나 희망하는 주제를 댓글로 남겨주시면 다음 방송에 적극 반영하겠습니다. Если есть какие-то темы, которые интересны вам, не стесняйтесь, оставляйте свои комментарии, и мы постараемся рассказать о том, что интересно именно вам. 주변에 K-팝과 한국 그리고 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주십시오. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся корейской культурой, изучающие корейский язык, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Ки-бом. 올리 씨 수고 많으셨어요. И я Олли, спасибо, что были с нами. 애청 여러분 고맙습니다. 늘 건강하시고 행복하세요. Будьте здоровы и счастливы.